Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости о эстрадной певице Татьяне Булановой и последние новости о антикоррупционном комитете и его работе. Еще летом прошлого года Татьяна Ивановна Буланова вышла замуж в третий раз и, как казалось, нашла свое женское счастье. 55-летняя артистка сочеталась в законном браке с известным питерским бизнесменом и бывшим спортсменом-теннисистом 40-летним Валерием Рудневым. Первые месяцы семейная пара жила душа в душу, однако позже произошли чрезвычайные события. Татьяна Ивановна Буланова несколько раз ловила своего супруга на изменах. Эстрадная певица всякий раз прощала своего мужа, однако последней каплей терпения для Татьяны Ивановны стало вчерашнее трагическое событие в Санкт-Петербурге. Вчера вечером Татьяна Буланова приехала с деловой командировки раньше времени на 3 дня и застала в своей квартире своего супруга Валерия Руднева в компании молодой девушки. Обиднее всего для Татьяны Булановой стал тот факт, что девушка работала в ее музыкальном коллективе. Судя по записям видеокамеры, установленной в квартире Татьяны Булановой, девушка успела покинуть жилплощадь певицы, а Татьяна Ивановна стала выяснять отношения со своим супругом Валерием Рудневым на балконе летней террасы 3-го этажа. В связи с тем, что супруг Татьяны Ивановны, 40-летний Валерий Руднев, находился в состоянии алкогольного опьянения, и произошла трагедия. Не сдержав эмоции от обиды, Татьяна Буланова оттолкнула от себя своего супруга, и Валерий Руднев, не удержавшись на краю летней террасы, упал вниз. Сначала в прессе появилась информация, что супруг Татьяны Булановой скончался от полученных травм. Однако позже появилась более достоверная информация. Валерий Руднев пережил остановку сердца и клиническую смерть. На данный момент он находится в центральной больнице Санкт-Петербурга в критическом состоянии. Татьяна Ивановна Буланова была доставлена в полицию для дачи показаний. Но и по традиции последние новости о антикоррупционном комитете и его работе. Пресс-служба антикоррупционного комитета в лице артистки Веры Алентовой и Ирины Муравьевой сообщает несколько печальных новостей из мира шоу-бизнеса. Известный российский актер Андрей Чернышов сегодня утром попал в больницу, предварительно с диагнозом сердечная недостаточность. К слову сказать, что еще месяц назад 51-летний артист впервые стал отцом. У Андрея Чернышова родился сын. Сегодня рано утром в городе Самаре члены антикоррупционного комитета и известные артисты Борис Галкин и Василий Ливанов, которые находились в данном городе на антикоррупционной проверке, попали в ДТП. Василий Ливанов не пострадал, однако Борис Галкин, который находился за рулем, был госпитализирован. Состояние Бориса Галкина средне-тяжелое. Строгий выговор от Никиты Михалкова и Андрея Белоусова получил сотрудник антикоррупционного комитета, известный артист Игорь Петренко. Руководство антикоррупционного комитета не было удовлетворено антикоррупционной проверкой под предводительством Игоря Петренко, которая проводилась в городе Махачкале. Во Владивостоке сегодня утром в здании местного филиала антикоррупционного комитета было обнаружено взрывное устройство. Сотрудники организации были эвакуированы, преступники разыскиваются. Сегодня день памяти известных советских и российских актеров Татьяны Пельцер и Юрия Степанова. Татьяне Пельцер могло бы исполниться 120 лет. А Юрию Степанову 57. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.